Там крим, криминал попал под эту статью, убийцы там, все прочее, угу. вот. надо было подойти как-то, кто допустим там незаконно попал туда, ну по ошибке там следственного дела, им можно было это дело простить, а вот этих, которые убийцы там, все прочее, их надо было У нас в доме было... уже 6 квартир в обокрали, его сестру надули да. на сотки тысяч. Uh -huh, uh -huh. Подделывают голоса, подделывают uh, все да, и да. выпрашивают деньги. Вот он там погиб oh, в этой, да, ката... да. вернее, надо скорую помощь Жизнь прекрасна. Ну, я уважаю, что закон нужно доупрашивать, Тобто идея благородна. Ми розуміємо ситуацію, в якій Надія Савченко зараз і багато політв'язнів, багато людей, які були ув'язнені ще раніше, просто незаконно, тому що часто бувало таке, що, наприклад, правоохоронці просто виконували план. По розкриттю злочинів і садили всіх, хто попадався їм там і свідків, і понятих, і до абсурду доходило. Тому тут треба розбиратися. Дуже отрицательно, тим більше закон прийнятий позже, чим люди були осуджені. і їх по чомусь обратну сил закон прийняти. Я вважаю, що це абсолютно вірно. Притом він не має механічно примінятися до людей, які совершили тяжкі приступлення кримінальні. И их, конечно, так делать нельзя, убийц выпускать нет, потому что убийца, ставший убийцей, он останется навсегда убийцей и будет убивать и дальше. Ну, скажем так, это практика уже давно, у нас, есть, так, поскольку коррупция там, и так далее, то есть у нас все решается между людьми, а не в суде выходя из закону. А, о чем гласит закон, то есть я так понимаю о том, что их теперь законно будет выходить раньше, правильно? Да. <косых> Ну, тогда как и любой адекватный человек, я против. Почему я думаю, что все будут против. Uh -huh. Поэтому... Ходят и, и те, кому uh -huh. можно выйти, и те, кому не надо выходить. Поэтому я не знаю, я не юрист. Я понял. А Но можно... отношения двойственные. А можно узнать, как вас зовут? Вы знаете, не давайте никаких репортажей обо мне uh -huh. особенно по фотографии.